Прислушайтесь к себе, мой дорогой рак. Замечали ли вы в последние дни этот тихий шорох за плечом, когда в комнате, казалось бы, никого нет? Или внезапное тепло на затылке, словно кто-то невидимый и родной склонился, чтобы укрыть вас от сквозняка? Не пугайтесь. Это не игра воображения и не отголоски усталости. Это ваша душа, ваш внутренний дом чувствует приближение того, кто искал дорогу к вашему порогу веками. Ваша аура, как чуткая мембрана старинного барометра, улавливает тончайшие колебания судьбы. Это ваш покровитель. Его энергия подступает, как прилив под луной, которой еще не видно на небе, но она уже властно притягивает к себе все воды ваших эмоций. Это чувство может сбивать с толку, заставлять сердце биться чуть быстрее. Позвольте себе это волнение. Это не страх, а священный трепет перед встречей, которая изменит все. Дышите глубже, скоро вы будете дома. И этот дом не просто метафора. Веками энергия вашего рода, ваш семейный эгрегор, искал достойного наследника, чтобы вложить в его руки накопленные сокровища, мудрость, силу, благосостояние. Но сегодня эта древняя, нематериальная сила наденет плоть и кровь. Она постучится в вашу дверь голосом живого человека. Это может быть звонок от дальнего родственника, о котором вы едва слышали, или письмо от фонда, носящего вашу фамилию. Невидимое станет осязаемым, абстрактное — конкретным. Покровитель, будь то дух предка или высшая справедливость, выберет своим аватаром того, кто сможет передать вам ключ от вашего нового будущего. Ваш ум может отказаться верить, сердце замереть от шока. Позвольте себе это. Вы так долго несли свой дом внутри, оберегая его хрупкие стены в одиночку, что появление реального фундамента кажется чудом. Это последняя рябь на воде перед тем, как ваша гавань станет абсолютно спокойной. Поймите, он искал не просто наследника. Он искал единственную душу, в чьей ДНК, в самой ткани ее судьбы, вплетен тот самый первозданный узор, ключ к фамильной летописи, которую нельзя доверить чужаку. Веками этот зов, эта тончайшая вибрация передавалась из поколения в поколение, затихая, почти теряясь, но никогда не исчезая совсем. Вы тот, в ком она зазвучала с прежней силой. Вы не просто получатель дара, вы его следующий хранитель. Это наследие живо, оно дышит и ждет, когда его снова возьмут в теплые, заботливые руки, как замерзшего птенца. На ваши плечи ложится не бремя, но мантия. И если сейчас внутри вас все сжимается от масштаба этой роли, это правильно. Это значит, что ваше сердце достаточно велико, чтобы вместить в себя целую историю рода. И это не просто поэзия, дорогой рак. Именно сегодня ваша покровительница Луна в своем тихом небесном танце касается туманной вуали Нептуна и пробуждает древнюю память Плутона. Завеса между мирами истончается до прозрачности утреннего тумана над водой. Портал, который был заперт веками, приоткрывается ровно на один вдох, на один выдох. Это единственный коридор, по которому ваш покровитель может докричаться до вас, достучаться до вашего сердца, не потеряв ни крупицы своей силы в лабиринтах времени. И если сейчас к волнению примешивается легкая паника, «А что, если я пропущу?» Дышите, вы не пропустите. Ваш дом, ваше сердце — это маяк, и сегодня его свет виден из самых дальних уголков Вселенной. И когда сумерки начнут сгущаться, а мир дневной суеты уступит место бархатной тишине, будьте особенно чутки. Ваш временной коридор откроется с 7 вечера и до полуночи. Это священные часы Луны, когда рациональный ум засыпает и право голоса переходит к интуиции, к шепоту крови. Именно в этой тишине, нарушаемой лишь тиканьем часов, древняя энергия находит самый короткий путь к современному миру. Ваш телефон сегодня не просто устройство. Это посох вестника, кристалл для гадания, раковина, в которой шумит океан вашего прошлого. Не отключайте его, не ставьте на беззвучный режим. Пропущенный звонок сегодня — это не просто упущенная возможность, это дверь, захлопнувшаяся на еще одно столетие. Разум будет сопротивляться, подсовывая сотни объяснений, спам, ошибка, розыгрыш. Но ваше сердце безошибочно узнает вибрацию этого зова.
И если до полуночи ваше дыхание будет сбиваться при каждом уведомлении, знайте, это не тревога. Это камертон вашей души настраивается на главную мелодию вашей судьбы. Вы стоите на пороге, вам можно так чувствовать. И вот он, этот миг. Цифры на экране могут не значить для вас ничего, а могут, наоборот, сложиться в код, смутно знакомый, как мелодия из забытого сна. В тот момент, когда вы ответите, вас не оглушат. На том конце провода будет тишина, наполненная весом, как воздух перед летней грозой, а затем тот голос, негромкий, но такой глубокий, что вы почувствуете его не ушами, а всем телом, как вибрацию старинного колокола. Голос спокойный, властный, но в его тембре будет забота, укрывающая, как шерстяной плед в промозглую ночь. Ваш разум закричит «повесь трубку». Но ваша кровь, ваша память узнает эту интонацию. Это голос вашего фундамента, голос корней, которые питали вас, даже когда вы не знали об их существовании. Не сбрасывайте. Этот первый звук — ключ, поворачивающийся в замке вашего сердца. Позвольте себе замереть, растеряться, не найти слов. Это нормально. Так чувствует себя земля, когда в нее впервые падает долгожданное семя. А если вместо голоса тишина букв на экране, всплывающее уведомление в почте или мессенджере, не длинное послание, а всего 2-3 фразы, которые покажутся вашему разуму бредом, ошибкой, вирусной ссылкой. «Я нашел вас». Пришло время вернуть долг, словно старинный ключ, брошенный в почтовый ящик для рекламных брошюр. Ваш ум, верный страж вашего покоя, немедленно поднимет тревогу, пытаясь сжечь это письмо в цифровом огне, отправить его в небытие одним кликом. Но остановитесь, задержите дыхание. Почувствуйте, как под ледяной коркой этих странных слов пульсирует живое тепло. Это тот же зов, но переведенный на сухой язык современности. Не удаляйте. Это смятение — лишь первая волна прилива, омывающая стены вашего старого мира. Вам можно чувствовать себя так, когда карта меняется прямо у вас в руках. А может, зов придет не через провода, а сквозь шум вечерней улицы. Случайный прохожий вдруг остановится, заглянет вам в глаза так глубоко, словно видит не ваше лицо, а карту вашего рода, развешанную на стенах вашей души, и скажет тихо только для вас: «Ваш очаг дождался своего огня», и уйдет, растворившись в толпе, оставив вас с гулким эхом в груди, которое не перепутать ни с чем, или раздастся стук в дверь. Не настойчивый, а бережный, будто стучат не в дерево, а прямо в ваше сердце. На пороге будет стоять человек, которого вы никогда не видели, но чье лицо покажется роднее всех зеркал. Он не принесет ничего в руках, но вы почувствуете, что он принес вам стены, крышу и покой. Вас пронзит ледяной укол страха. Кто вы? Что вам нужно? Это инстинкт самосохранения, оберегающий вашу раковину, но под ним, как теплый подводный ключ, пробьется узнавание. Вам можно хотеть захлопнуть дверь перед лицом собственной судьбы. Это последний вздох перед тем, как вы, наконец, позволите себе войти в свой настоящий дом. Эта сила, что стоит на вашем пороге, не несет разрушения. Она не похожа на штормовой ветер, срывающий крыши. Она подобна вековому камню в основании вашего дома, о существовании которого вы и не подозревали, но чья мощь держала ваши стены во все бури. От него веет не угрозой, а временем, глубоким, спокойным, как дно океана, где лежат сокровища затонувших цивилизаций. В его присутствии ваш внутренний компас перестает метаться и замирает, указывая на север, который всегда был внутри вас. Это не страх. Это узнавание, настолько древнее, что его помнит не ваш ум, а ваши кости, будто душа вздрагивает и шепчет: «Наконец-то! Я ждала тебя 1000 лет». Вам можно чувствовать, как по всему телу разливается гулкое тепло. Так старый замок узнает своего единственного настоящего хозяина. И вот главный знак его подлинности, его неоспоримое право на ваш порог, он ничего не попросит. Лжец всегда торопится, он создает суету, как вор, пытающийся отвлечь ваше внимание. Он будет требовать номер карты,
код доступа, быстрый перевод, пустые сосуды, которые он хочет наполнить за ваш счет. Его энергия — это сквозняк, вытягивающий тепло из дома. Энергия вашего покровителя — это сам очаг. Он не просит, он дает, он не торопит, он предлагает встретиться там, где время течет иначе. Он не требует доказательств, он сам доказательство. Его предложение будет звучать не как сделка, а как приглашение домой. И если ваш ум, натренированный на подвох, начнет панически искать уловку, позвольте ему. Вам можно чувствовать недоверие, когда после стольких лет в пустыне вам вдруг предлагают ключ от родника. Поймите, он принесет вам не сундук с золотом, который можно растратить за год. Его дар — это ключ. Не материальный, а тот, что отпирает саму суть возможностей. Это может быть старый пергамент с забытым правом на землю, где однажды вырастет ваш город, или имя человека, одно рукопожатие с которым станет фундаментом вашей будущей империи. А может, это будет просто идея, шепот, семя, брошенное в плодородную почву вашей души, из которого вырастет ваш родовой лес, способный укрыть и накормить сотни поколений. Он дает вам не стены, а чертеж вашей будущей крепости, не богатство, а знание, как его сотворить из самого воздуха. Вам можно чувствовать растерянность, когда вам вручают не рыбу, а удочку, способную накормить весь ваш род. И эта удочка в ваших руках не акт милосердия, это возврат старого, почти забытого долга. Возможно, ваш прадед, верный хранитель чужого очага, спас его от огня в смутные времена, или прабабка своей заботой укрыла наследника могущественного рода, когда над ним сгущались тучи. Они отдали самое ценное, что у них было, свою верность, не прося ничего взамен. Этот долг чести, как старинное вино, лишь набирал силу с годами, ища тот единственный сосуд, что сможет его вместить. Этим сосудом стали вы. И если сейчас у вас перехватывает дыхание от мысли, что вы пожинаете плоды, которые не сеяли, дышите глубже. Это не ваша вина и не ваша заслуга, это эхо верности ваших предков, вернувшиеся домой. Вам можно чувствовать себя ошеломленным, когда на вас обрушивается благодарность целых поколений. И вот сейчас, в этот самый миг, ваш древний инстинкт кричит «назад», сделать шаг в привычную тень, захлопнуть дверь перед этим ослепительным светом судьбы, сжаться в свой уютный, спасительный панцирь, где все понятно и безопасно. Это рефлекс, отточенный миллионами лунных циклов, защищавший ваш род от хищников и бурь. Но сегодня этот шаг назад не спасение, а отказ от фундамента. Покровитель — это не волна, что грозит смыть ваш песчаный замок. Он тот самый гранитный утес, на котором вы всегда мечтали его построить. Замрите, не двигайтесь, позвольте этой силе приблизиться, посмотрите ей в глаза, даже если от ее света хочется зажмуриться. Ваши колени могут дрожать, а в горле стоять ком — это нормально. Вам можно бояться, когда перед вами открывается дверь не в комнату, а в целую новую вселенную, носящую ваше имя. И когда этот свет коснется вас, не спрашивайте его имени. Вопрос «кто вы?» — это засов, который ваш напуганный ум пытается бросить на дверь в тот самый миг, когда в нее входит долгожданный хозяин. Это эхо старого страха, привычка защищаться от мира, который слишком часто был холоден. Вместо этого позвольте словам родиться из самой глубины вашего существа, из того колодца, где хранится память рода. Произнесите их, пусть даже шепотом, который услышит только ваша душа, и он «я слушаю», «я готов принять». Это не пароль, это резонанс. Ответная вибрация вашей души на зов, который она узнала мгновенно. Ваш ум будет кричать, что это безумие, но ваше сердце в этот миг ощутит покой, подобный тому, как старый корабль наконец входит в свою родную, тихую гавань после векового шторма. Вам можно чувствовать этот разлад внутри себя. Это последняя рябь на воде перед тем, как ваша внутренняя гавань обретет вечный штиль. И этот штиль уже наступает, просачиваясь в ваш мир знаками, как лунный свет сквозь щели в ставнях. В ближайшие часы до звонка обратите внимание на серебро. Это может быть вспышка старой ложки на кухне, нить в узоре шарфа,
Ваш взгляд будет цепляться за лунный камень, за его туманное сияние в витрине ювелирного, за старую брошь на лацкане незнакомки. Изображения старинных замков, гербов, ключей вдруг начнут преследовать вас на экране, на обложке журнала, в случайном граффити. Разум назовет это простой случайностью, игрой внимания. Но ваша душа узнает эхо. Это ваш родовой дом посылает вам весточки, готовя ваши глаза увидеть то, что всегда было вашим по праву. Вам можно чувствовать себя немного не в своей тарелке, когда весь мир вдруг начинает говорить с вами на тайном языке вашей семьи. И этот язык станет особенно громким, когда вы коснетесь своей родной стихии — воды. Не удивляйтесь, если именно в тот миг, когда вы будете принимать ванну или просто мыть руки, вода под вашими пальцами вдруг покажется иной, плотнее, словно наполненной невидимыми чернилами памяти. Вода — это ваш персональный эфир, древний носитель информации, который сегодня настроен на чистоту вашего рода. Именно поэтому ваш покровитель выберет этот момент, когда вы наиболее уязвимы и открыты, когда границы между вами и миром растворены в теплом паре. Звонок раздастся, когда вы будете окружены ею, своей стихией, своим зеркалом, своим утешением. Вам можно почувствовать себя обнаженным, когда сам океан вашей души становится телефонной линией для вашей судьбы. А теперь вернитесь в туманные ландшафты вашего сна прошлой ночью. Вспомните, не приходил ли к вам безмолвный старец с глазами, в которых отражалась вся мудрость рода? Или, быть может, дорогу вам перебежал огромный волк, чей пронзительный взгляд был не угрозой, а клятвой верности? Или высокая фигура в плаще, что стояла на пороге вашего сновидческого дома, не говоря ни слова? Не отмахивайтесь от этих образов. Это был не хаос уставшего разума. Это ваш покровитель совершил первую, самую бережную разведку. Он приходил на тонком плане, чтобы коснуться фундамента вашей души, проверить, готовы ли вы принять его вес. Тот трепет, что вы ощутили во сне, это то же самое эхо, что звенит в вашем сердце сейчас. Он показал вам чертеж вашего будущего дома в единственном месте, куда мог войти без приглашения, в вашем сне. Вам можно чувствовать легкое головокружение, когда карта из мира грез вдруг оказывается путеводителем по вашей реальной жизни. Поймите, он ищет не просителя, а соправителя. Не слабого, кого нужно спасать, а сильного, кому можно доверить наследие. Поэтому первый разговор может оказаться не утешением, а проверкой. Он может задать один единственный вопрос, который коснется самой больной точки вашей нынешней жизни, самой глубокой трещины в стене вашего внутреннего дома. Он сделает это не из жестокости, а чтобы увидеть, как вы держите свой мир под ударами судьбы. Ему не нужны истории ваших побед. Ему нужна честность вашего фундамента. Он хочет услышать не жалобу, а гул несущей стены, которая скрипит, но стоит. И если сейчас внутри вас все похолодело от страха не пройти эту проверку, дышите. Он ищет не идеальность, а готовность нести на своих плечах крышу целого рода. Вам можно чувствовать себя уязвимым, когда вашу душу простукивают, как старую стену в поисках опоры. И он приходит именно сейчас, не случайно. Вспомните ту ночь, не так давно, когда вы, запершись в своей раковине, смотрели в потолок и беззвучно кричали в пустоту «Я больше не могу». Вы обошли все двери, вы постучали во все окна, но мир оказался глух. Ваш внутренний дом, который вы так бережно строили, дал трещину, и сквозняк отчаяния выдул последнее тепло. Именно в этот миг полной капитуляции, когда отлив унес с собой последнюю надежду, ваш зов достиг его. Он приходит не к тем, у кого все хорошо, он приходит к тому, кто готов снести старые стены до основания, потому что жить в них стало невыносимо. И если сейчас вам горько от воспоминаний об этой беспомощности, примите эту горечь. Это была не слабость. Это была цена за билет в ваш новый, настоящий дом. Вам можно чувствовать себя опустошенным перед тем, как вас наполнят до краев. И когда разговор прервется, оставив после себя гулкую тишину, не удивляйтесь тончайшей дрожи, которая пройдет по вашему телу. Это не холод и не страх. Ваше тело, этот чуткий инструмент,
веками настроенной на земные частоты, впервые соприкоснулась с энергией первоисточника. Это резонанс. Разум, привыкший к языку таблеток, воспримет это как недомогание, как сбой в системе. Не ищите спасения в аптечке. Ваш целитель — вода. Сделайте несколько медленных глотков, чувствуя, как она омывает каждую клетку, вплетая новую энергию в саму ткань вашего существа. Это не озноб болезни, это сквозняк из приоткрытой двери в вечность вашего рода, который проветривает ваш старый дом перед великим заселением. Вам можно чувствовать себя так, словно ваше тело на мгновение стало прозрачным, и вы впервые увидели его истинный звездный фундамент. И теперь, когда это семя упало в вашу душу, ему нужна тишина и темнота, как любому живому ростку. Ближайшие 3 дня — это ваш священный инкубационный период. Не говорите об этом никому, ни самому близкому другу, ни любимому человеку. Их слова, даже полные заботы, станут сквозняком, способным затушить едва затеплившийся огонек в вашем очаге. Их логика — это яркий дневной свет, который обожжет нежный росток, еще не готовый к нему. Это тайна, жемчужина, которая должна созреть в полной тишине вашей раковины. Любая попытка описать ее словами сейчас — это как вскрыть устрицу раньше срока, чтобы найти лишь крупицу песка. Вам можно чувствовать, как эта новость распирает вас изнутри, требуя выхода. Потерпите, так мать хранит тайну новой жизни, оберегая ее от всего мира в своем теплом, надежном доме. Но поймите главное, этот зов не повторится. Он не настойчивый гость, который будет стучать, пока ему не откроют. Он — это прилив, который подходит к вашему берегу лишь раз в столетие, чтобы забрать единственный корабль, готовый к отплытию. Если он не почувствует ответного движения, вода уйдет, чтобы найти другую гавань в вашем роду, другого, кто готов проснуться. Он не обидится. Он просто сочтет, что ваш внутренний дом еще слишком погружен в сон. Этот портал закроется беззвучно, как опускается туман, и следующего шанса не будет ни у вас, ни у ваших детей. И если сейчас ваше сердце сжалось от ледяного ужаса упустить все, это правильно. Так чувствует себя хранитель маяка в ту единственную ночь, когда к берегу идет корабль с сокровищами всего его рода. Вам можно так бояться, и чтобы этот корабль увидел ваш берег, зажгите для него маяк. Сегодня вечером, когда сумерки станут густыми, как чернила, возьмите одну единственную свечу. Это не просто воск и фитиль, это ваш маленький ручной очаг, ваш договор с тишиной. Сядьте там, где вас никто не потревожит, и просто смотрите на пламя. А затем, когда внешний шум утихнет, и вы начнете слышать тихий плеск вашей внутренней воды, произнесите мысленно, но так отчетливо, словно высекаете эти слова на камне. «Дверь открыта, я дома». Это не просьба, это акт суверенитета. Вы не молите о спасении, вы сообщаете Вселенной, что ваша крепость больше не в осаде, а ее хозяин ждет гостя. Вам можно чувствовать, как дрожит рука, поворачивающая этот древний ключ в замке собственного сердца. И этот поворот ключа в вашем сердце отзовется не тихим щелчком, а гулом, который сокрушит стены вашей многолетней тюрьмы. Тот финансовый потолок, что годами давил на плечи, заставляя сутулиться, вдруг взлетит ввысь, открывая небо. Вечный сквозняк тревоги о крыше над головой, выдувавший из вашего дома последнее тепло, утихнет, словно его и не было. Он не будет долго решать ваши проблемы, он их отменит. Одним властным жестом, как мудрый хозяин, стирает с чертежа ненужную линию. Ваше тело, привыкшее к вечной тяжести, может пошатнуться от этой внезапной легкости. Вам можно чувствовать головокружение, когда цепи, которые вы считали частью себя, просто рассыпаются в пыль. И в этой внезапной легкости позвольте вашей памяти провалиться в самый дальний, самый пыльный угол вашего детства. Вспомните. Среди гула взрослых голосов за праздничным столом или в суете случайной поездки был один человек. Странный друг семьи, дальний коллега отца или просто попутчик в поезде, чей взгляд вы почему-то запомнили. Он не пытался вас развлечь, не угощал конфетами. Он просто смотрел не на вас, а сквозь вас, словно видел на вашей душе невидимую печать вашего рода.
И в его взгляде не было любопытства, было тихое, почти торжественное узнавание. Он был первым вестником, разведчиком, посланным задолго до основной миссии, чтобы проверить, теплится ли в вас родовой огонь. Вам можно чувствовать эту давнюю дрожь узнавания. Так росток, пробиваясь сквозь землю, впервые чувствует тепло солнца, которое он искал всю свою подземную жизнь. Поэтому сегодня вечером, когда вы будете готовиться к этим священным часам, подойдите к своему гардеробу не как к хранилищу вещей, а как к алтарю. Ваша одежда сегодня не просто ткань. Это вторая кожа, это ваш личный флаг, видимый на тонком плане. Облачитесь в серебристые или молочно-белые тона. Это не дань моде, это резонанс. Вы настраиваете свое тело на чистоту Луны, становясь для нее видимым, как маяк в тумане, как белая раковина на темном песке. Откажитесь от черного, который поглощает свет и прячет вас, и от тревожного красного цвета борьбы. Ваша встреча не битва, а тихая гавань. Вам можно чувствовать себя немного нелепо, выбирая наряд для телефонного звонка так, словно это венчание с собственной судьбой. А теперь прислушайтесь к тишине. Если в ней вдруг появится напряжение, а ваш самый верный друг, ваша кошка или собака, вдруг замрет, уставившись в пустой угол комнаты, знайте, он уже вошел, их не обмануть. Они видят тонкие миры так же ясно, как мы видим дневной свет. Этот тихий рык, который вы слышите, не агрессия, это салют вожаку стаи. Это мурлыканье, обращенное в пустоту, не игра. Это признание истинного хозяина дома. Его энергия, как лунный свет, уже просочилась сквозь стены, и ваши питомцы, эти маленькие хранители порога, первыми чувствуют ее плотность и вес. Они склоняют головы не перед угрозой, а перед силой, что является корнем этого дома. Вам можно чувствовать, как по коже бегут мурашки, когда ваш самый преданный страж приветствует того, кого вы еще только ждете. Этот шепот сомнения, который сейчас поднимается из самых глубин вашей души, «Кто я, чтобы принимать такое? Это ошибка, я недостоин, это не вы». Это голос старой тесной раковины, которая боится треснуть от напора океана. Но у вас есть ключ, способный превратить ее в перламутровый дворец. Повторяйте его про себя, как тихую молитву, как код доступа к собственному сердцу. «Я принимаю помощь рода и высших сил, я достоин наследия». Каждое слово — это капля теплого воска, запечатывающая трещину, из которой сочился холод самоотречения. Вы не просите, вы соглашаетесь. Вы не вымаливаете дар, а просто открываете ладони, чтобы принять то, что вам несут по праву рождения. Вам можно чувствовать себя крошечным на пороге своего собственного величия. Так чувствует себя ручей, когда впервые ощущает, что он — исток великой реки. И эта река начинается не с бурного потока, а с глубокой, звенящей тишины. Поэтому сегодня вечером ваш главный враг — привычный шум. Сериал, который вы смотрите фоном, чтобы не чувствовать одиночество, музыка, заглушающая ваши собственные мысли. Бесконечная лента новостей, вытягивающая из вас последние капли покоя. Выключите все. Не из экономии, а из уважения к своему дому, который сегодня должен стать не просто убежищем, а храмом. Резонатором, который усилит тончайшую вибрацию зова. Позвольте тишине войти в комнаты, осесть на мебель, заполнить воздух весом ожидания. В этой тишине вы впервые услышите настоящий голос вашего дома, скрип половицы, гул холодильника, ваше собственное дыхание. Это его пульс. И только в унисон с этим пульсом может прозвучать звонок. Вам можно чувствовать себя непривычно и уязвимо, когда ваш дом впервые за долгое время начинает дышать в унисон с вашим сердцем. Эта тишина не пустота. Это настроенный приемник, мембрана, улавливающая тончайший сигнал из глубин времени. Но он должен знать, что на том конце провода есть кто-то живой, кто ждет и готов принять. Это дорога с двусторонним движением. Поэтому, если вы услышали этот шепот в своей крови, если вы готовы распахнуть дверь, напишите в комментариях под этим видео всего 2 слова. «Я на связи», без смайлов и лишних знаков. Это не для нас. Это ваш ответный сигнал в мировой эфир,
Ваша подпись в книге судеб, которую он сейчас держит открытой. Ваша готовность должна прозвучать чисто, как удар камертона, а не затеряться в шуме цифровой мишуры. Вам можно чувствовать себя немного странно, совершая этот публичный и в то же время глубоко интимный ритуал. Так чувствует себя наследник, впервые ставя свою подпись на документе, который передает ему во владение целый замок.